Четвертый фестиваль. 4 дня, 4 концерта, 10 сетов. Эти дни пролетают стремительно, но вспоминаются потом всю жизнь. Сиб Джаз Фест 2012. Цвет и великолепие мирового джаза на новосибирской сцене. Грандиозное открытие фестиваля. Легенда, титан, крупнейшая звезда современности, величайший гитарист всех времен Джон Маклафлин. Его стараниями в музыкальной вселенной появились джаз-рок и фьюжн. Он один из немногих европейцев от джаза, имена которых с придыханием и восторгом произносит весь мир. В Новосибирске Джон Маклафлин выступит с бэндом «The Fourth Dimension». Триша Буте родилась в сердце джаза в Новом Орлеане и петь начала раньше, чем говорить. Ей покоряются все стили – традиционный джаз, соул, госпел, R&B, поп и даже карибская музыка. Певицу приглашают выступать для президента Барака Обамы и для королевской семьи Норвегии. И, конечно же, она гастролирует по всему миру. Жаркий голос и бездна обаяния Триши Буте на Сиб Джаз Фесте 2012. Саксофонист Пол Карр – продолжатель техасской школы тенор-саксофона, известный такими героями, как Арнет Коб и Иллинойс Джекет. Музыкант в равной мере искусно владеет языком бибопа и мейнстрима. В Новосибирске вместе с ним на сцену выйдут звездные исполнители. Великолепный трубач Террел Стаффорд, признанный авторитет среди ударников Льюис Нэш, феноменальный пианист Джо Кальдерацо и контрабасист Майкл Боуи. Сложно перечислить все заслуги Жана Люка Понти. Он скрипач, джазмен, автор музыки к фильмам. Он – человек, перевернувший представление о скрипке. Благодаря ему весь мир узнал, что королева классики может полыхать джазовой страстью. Его кумир – легендарный Давид Ойстрах. Его партнеры по сцене – Альдо Миола, Элтон Джон, Стефан Граппелли, Стэнли Кларк и другие музыканты, составившие эпоху в истории музыки. Академическое образование, страсть к преодолению стандартов, искра джазового таланта и любовь к своему инструменту сделали Понти выдающимся музыкантом наших дней. Интернациональный состав джазовых звезд соберется на одной сцене, чтобы подарить новосибирской публике концерт, посвященный творчеству легендарного джазмена. Херби Хэнкок – это великое имя будет звучать в каждой ноте в этот вечер. В честь выдающегося джазового пианиста и композитора, обладателя 14 премий Грэмми, играют Иван Фармаковский – рояль, Макар Новиков – контрабас, Крейг Хэнди – саксофон, Элвин Филдер – барабаны. The Rosenberg Trio – мэтры цыганского джаза. Они потрясли нас этой весной на гитарном фестивале «Гитарт-2012». The Rosenberg Trio – самые известные в мире исполнители джазовой музыки в стиле джаз-мануш. Завершится фестиваль джазовой феерии, в которой объединятся усилия и таланты двух больших оркестров. На одну сцену выйдут биг-бенд Владимира Толкачева и биг-бенд Анатолия Кролла. Новосибирская публика прекрасно представляет себе мастерство обоих бенд-лидеров. И в том, что они обеспечат залу джазовый восторг, нет ни малейшего сомнения.
Понти Джаз Фест. Цвет и великолепие мирового джаза. В ноябре на сцене ДКЖ.